Смотри, как бы рука, да, она должна лежать в партнере. То есть ты хочешь его обнимать, а ты как бы так просто вот так ставишь руку, как будто бы как курица, да, а тебе надо, знаешь, обнять его, то есть обнять. Это такая, знаешь, это такой вызов, как бы, когда он тебя пригласил, это для него вызов. То есть ты встаешь реально с вызовом. То есть я встаю как чокнутая с вызовом. То есть всем. То есть, и это не, ну, я не танцую с низкого уровня, иначе они испугаются моего вызова, скажут, ты побегут. Вот, с хорошими танцорами, да, то есть я стою с вызовом. Вставай. Ко мне. С вызовом. Выпрямляй ноги, во-первых, подходи, выпрямляй ноги, ничего не стесняйся. Давай. Раскрой грудную клетку. Умничка. Белиссимо. Молодец. Молодец. Ага, лопатку здесь больше лопатку, больше лопатку туда. Да, больше. Чуть больше. Чуть-чуть. Для того, чтобы, смотри, сейчас ты хорошо сделала. Смотри, для чего лопатка там мне нужна? Иначе я тебя не чувствую. То есть, если я, например, захочу сделать хиро, а все хиро делается отсюда. То есть, смотри, я вот начинаю делать хиро, и здесь я должна тебя чувствовать. Понимаешь, чтобы сделать хиро? А так я тебя ни хрена не чувствую. Но те, кто занимается вот в этом, в классическом, ну не классическом, вот просто в танго, да, они этого не знают, и они говорят, что как бы чуть-чуть к партнеру, да, то есть все говорят вот так, но это практически невозможно, то есть нужно, чтобы лопатки были опущены. Я не говорю, что нужно вот так раскрыться и откинуться, как в бальных, да, то есть я не говорю про вот это, вот, да, ни в коем случае, но лопатка должна быть здесь, да, ты ребрами со мною, но лопатка внизу. Руку клади. А вот когда я... Ага, вот, молодец, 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 он смотрел. Вот это лопатка, ладно. Ага, смотри, нет, теперь смотри, когда я делаю ундос, ты не используешь каблуки и качаешься. А почему ты не используешь каблуки? Потому что ты ноги не выпрямляешь. То есть, когда, например, я тебя вывожу, ундос, выпрями до конца колени, выпрями их до конца, а потом трес кват. Понимаешь? А ты стоишь ундос и качаюсь. Все. Да, поняла, да? Потом уже только, а вот это очень важно, выпрямить колени, тогда ты перестанешь качаться. Выключай, Алена.